Доброе утро, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание» на кофейной гуще. Еще раз благодарю всех спонсоров канала, тех, кто посылает донаты. Спасибо вам за эту красоту. Я наслаждаюсь, я радуюсь. Я думаю, что цель достигнута. Я с вами делюсь всей своей доброй положительной энергией. Пусть у вас все будет хорошо. Спасибо вам огромное. Просто улучшайте мое настроение каждый день. Сегодня будем смотреть старинное нашептывание, старинное гадание. Что стучит, гремит, что на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает, что нам по судьбе в самое ближайшее время. Давайте сразу начнем. Роскошная чашечка. Какая красота. Так, смотрите. Горы и препятствия определены в течение 3 периодов времени. Какие бы препятствия вы не думали, что перед вами сейчас встали, в течение 3 дней, 3 недель, они очень даже легко преодолимы. Совсем несущественные препятствия здесь вырисовались. Так, смотрите, акцент на голову и мысли о прошлом. Опять думаете о том, что произошло в прошлом в самое ближайшее время. Как говорится, не надо так делать. Так, давайте с блюдечком разберемся сразу. Смотрите, акцент, внимание на человека, который занят своей работой. Может быть, вам сейчас дали на работе сотрудника, за которым немножко стоит приглядывать или нужно приглядывать, и вы на него нацелены. Человека могут звать на К, на Л, на В, может быть, латинское. И знаете, здесь несколько людей на него смотрят и должны принять какое-то решение относительно его деятельности, работы и так далее в самое ближайшее время. Так, что стучит, что гремит? Давайте разберемся с внутренностями чашечки. Так, это очень хорошие сцены, очень веселые. Ну давайте начнем вот с этой первой. Смотрите, вот здесь вот переживание о том, что уже закопано, зарыто, о том, что в прошлом уже определено. Акцент на сердце, очень ярко прорисовавшееся. Не обижайтесь, опять же, на меня за такую метафору, но здесь могут быть мысли о человеке, который давно ушел из вашей жизни. Вот больше на мужчину здесь похож. И смотрите, как много мыслей, как много душевных эмоций у вас вызывает воспоминания об этом человеке. Вот целый день, наверное, вот какой-то большой отрезок дня вы думаете об этом. Смотрите, как у вас акцент на голову и направленность на прошлое. То, что уже произошло, можете вспоминать сцены из жизни этого человека, то, как вам хорошо этот человек относился. Вот по двоечке в течение 2 периодов времени, 2 дня, 2 недели. Вот мысли очень такого всеобъемлющего вашего характера, вашей души всеобъемлющей. Мысли и эмоции о каком-то ушедшем человеке. Так, смотрите, 2 брата-акробата, раз-два шкодничают. Вы это будете наблюдать, смотреть за такими событиями. Кто может поджигать что-то или как-то, знаете, шкодничать в прямом смысле слова. У обоих людей раз-два улыбка такая, как у детей, хотя они могут здесь быть и подростками. Так, посмотрите, ситуация, когда вы пытаетесь дотянуться до звездочки, рядом есть люди, которые с вожделением смотрят на это и восхищаются тем, что вы делаете. Но есть люди, которые со смехом, наоборот, реагируют. Вы можете, знаете, очень заядло рассказывать о своей мечте и заметить улыбку на чьем-то лице и понять, что человек очень несерьезно к этому относится, а для вас это очень важно. Вот здесь могут быть такие фразы сказаны, что все, тогда я вообще рассказывать ничего не буду, это очень личное, то есть у вас 2 момента. Вы хотите рассказать, хотите поделиться чем-то сердечным, что у вас на сердце находится. Буквы пошли, может быть, вас так зовут, или с человеком на эти буквы поделиться, или Б латинская. Но то, как человек воспринимает ваши очень важные какие-то речи, попытку разделить с ним что-то сокровенное, вас отталкивает и хочется, знаете, обратно в себя закрыться. Хотя есть люди, вот, 2 на вас смотрят, сидят и ручки сложили, вас готовы слушать и слушать, потому что верят тому, что вы говорите. Так, смотрите, есть кто-то влиятельный в самое ближайшее время, с ним будет либо разговор, либо будете иметь дело по 9 в течение 9 периодов времени. Влиятельный влияет на 3 или на 3 ваше дело, вот 3 ноги стоит. Смотрите, в вашем окружении есть человек очень робкий, очень как ребенок себя ведет, вот не совсем уверенный в себе. Смотрите, с каким он вожделением смотрит на человека повлиятельней. Вы стоите фоном за ним, если фон у меня сейчас проявится. Будь добр, фон, проявись, явись.
Вот, вы стоите, и вам не нравится то, как человек реагирует на что-то влиятельное. Вот здесь вот в этом человеке есть что-то, знаете, раболепское. Возможно, если у вас ребенок есть, или ваш партнер, может быть, или кто-то из вашего окружения, друг, подруга, кто угодно, знаете, вот так вот нагинает спинку, и перед тем, кто повыше, кто поважнее, кто больше зарабатывает, кто постатуснее, сразу прогибается и начинает лебезить. Вот вас эта ситуация очень расстраивает и вот буквально выводит. Смотрите, какое у вас лицо. Не нравится, вы можете этому человеку высказывать. Да что ж ты как раб себя ведешь, что ты как нагинаешься сразу, начинаешь лебезить. Вот такая здесь может быть ссора или выяснение. Две женщины, раз и два, разговаривают. С одной стороны, о вашем внешнем виде одна женщина говорит, а другая женщина говорит о вашем душевном переполнении. Вот вы внутри и ваше сердце внутри. Я ничего плохого в них не вижу, но они за вас переживают. Вот в этом обсуждении одни пятерочки о вас. То есть эти женщины обе, может быть, ваши родственницы, и они обе вам желают благополучия и вот каких-то, знаете, внешних успехов. Переживают, хотят, чтобы у вас все было на пятерочку, чтобы все было успешно в вашей жизни, но пока переживают. Так, смотрите, в самое ближайшее время у вас будет дорога. В основании стоит ангел-хранитель, если мне сейчас фокус, вот, ангел-хранитель прорисовался. Смотрите, как резко может прекратиться эта дорога. Вот если что-то в вашей жизни, здесь либо семерка, либо единичка прорисовалась, семерочка, наверное, в течение 7 дней, 7 недель, какая-то дорога, либо отложится, либо просто прекратится, либо кто-то переградит вам путь и будет говорить, что что-то закрыто. Воспримите это как вот во благо, это к лучшему, потому что здесь вот любое решение о прекращении этой дороги, это как будто бы со стороны ангела происходит, со стороны вашей защиты. Так, смотрите, мысли о ребенке вас подвергают вот такое вот расслабленное, удовлетворенное, сияющее состояние. Вас какой-то ребенок очень порадует, мысли о ребенке порадуют, или какой-то ребенок вас повеселит и разнежит. Очень милые здесь силуэты. Смотрите, как у всех глазки сморщены от улыбки. Еще 2 дороги пройдут в самое ближайшее время. Так, и вот эта дорога, смотрите, которая прекратится, вы ее либо возобновите, либо наверстаете упущенное, что должно было произойти на этой дороге в следующих, скажем так, сезонах. Вот одна дорога и вторая дорога. То есть 2 последующими дорогами добьетесь результата, который должны были достичь вот в этой дороге, которая, возможно, либо отложится, либо перенесется, либо отменится вообще, либо что-то будет закрыто, как я сказала. Так, здесь вообще, вот смотрите, от людей человек уходит. Первые этапы дороги были очень медленными по этой черепашке, и вот человек сейчас в середине пути. С кем-то происходит прощание, может быть, дорогой гость, например, уезжает, и вся семья его провожает, желает успеха в пути и так далее. И гостя ждет вот какой-то приключенческий путь в самое ближайшее время. Так, давайте смотреть по блюдечку. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что нас ждет в самое ближайшее время? Так, в самое ближайшее время. Опять же, вопрос, подвешенный в воздухе. Вот делается какой-то шаг, очень успешный в этом вопросе. Что-то, что вы думали, что не развивается, сейчас происходит рывок, какое-то действие, очень успешное для вас. Вообще здесь вопрос, связанный с домом. Что-то у вас в доме подвисло, что-то в доме не развивалось, и сейчас происходит решительное действие. Знаете, какой-то прорыв. Например, затянули с ремонтом, уже все материалы стояли, а вы там полгода не могли что-то начать. И вот сейчас какой-то шаг очень успешный в этом вопросе происходит. Вот с домом что-то зависло, тянулось, и вот сейчас какой-то прорыв на уровень выше происходит в самое ближайшее время. Также человек в самом ближайшем будущем поступит как-то неординарно. Здесь он вообще кувырком идет. Вы будете смотреть на человека, и человек вас удивит своими действиями. Он может вообще очень креативно что-то сделать, например, там, станцевать какой-то человек, который абсолютно сухой, не щедрый на эмоции, и взять как-то, проявить эти эмоции в самом ближайшем времени в отношении вас. В самое ближайшее время вы кому-то говорите не бояться. Вот кто-то боится, кто-то, знаете, более как ребенок подходит к какому-то вопросу. И вы вот проявляете себя с точки зрения матери или отца, кто бы вы ни были, вот какому-то человеку даете напутственное слово: не бойся, ты не должен или не должна бояться, это вообще не стоит делать, все будет хорошо, все получится. Вот такой момент здесь происходит. Один вопрос, вот, видимо, с домом, который был связан, решается очень быстро, а второй — медленное развитие. Но медленное развитие — это уже развитие. По четверочке происходит какого-то вопроса, видимо, связанное с вашим желанием, что вы загадали в самом начале просмотра чашки, как я вас просила сделать заранее. Возможно, 2 человека у вас будут просить помощь. Вот кто-то вас считает авторитетом очень успешным в каком-то вопросе и будут просить поспособствовать развитию их дел, развитию их вопроса.
Здесь вы к ним нагинаетесь, выслушиваете, но я вижу, что вы отказываетесь помочь этим людям почему-то. Вот что-то в них вызывает у вас сомнительное, что в них вызывает у вас недоверие. Вы им не доверяете, поэтому отворачиваетесь от них и уходите. Не оказываете помощь. Итак, мои дорогие, вот такая сегодня получилась чашечка. Как всегда вам желаю, пусть все негативные сценарии, весь негатив останется в этой кофейной гуще. Пусть в вашей жизни проявляется только самое светлое, самое радостное, самое позитивное. Всем прекрасного дня, прекрасного настроения, всем до встречи, всем пока-пока.